В Сухумской первой школе имени Баграта Шунгба прошло мероприятие, посвященное памяти народного поэта Абхазии. Учащиеся старших классов читали стихи, исполняли народные танцы. Даҽа насыԥк са сашьҭаӡам, насыԥ сымоуп ашәа узысҳәарц, уара узыҳәа сыбжьы ҭызгарц. При школе есть музей. В этот день учителя проводили экскурсии и рассказывали о творчестве поэта Баграта Шунгба ученикам младших классов. И ежегодно 12 мая к могиле поэта на набережной Сухума приходят люди. Почтить память Баграта Шунгба сюда пришли вице-президент Бадра Гунба, первый вице-премьер Беслан Джопа, спикер Народного собрания Валерий Кварча, представители научной и творческой интеллигенции, общественные деятели, члены семьи Баграта Васильевича, школьники. Произведения выдающегося абхазского поэта, прозаика Баграта Шунгба оказали огромное влияние на развитие национальной литературы Абхазии. Именно с его именем связано появление нового жанра в абхазской литературе – романа в стихах. Баграт Шунгба был великим мастером слова. Его произведения, написанные высокохудожественным языком, отличаются необычайной глубиной мысли. Его исторический роман «Последний из ушедших» стал известен на весь мир. Автор, несомненно, сумел разбудить чувство патриотизма и донести значимость сохранения языка и самобытности для дальнейшего существования народа. Народный поэт Абхазии, Кабардино-Балкарии, Адыгеи Баграт Васильевич Шунгба внес неоценимый вклад в национальную художественную литературу, как в поэзии и так в прозе. Конечно же, в абхазской поэзии с именем Баграта Васильевича связана реформа абхазского стихосложения. В его стихах, в его балладах, роман в стихах, не один роман, сами знаете. И это все вместе взятое, конечно, это глыба нашей национальной литературы, да не только в литературе, вообще национальной духовной культуры. Велики заслуги Баграта Шунгба и в сохранении абхазского фольклора, который стал основой многих его произведений. Кроме того, выдающийся абхазский поэт, прозаик, известен как историк, лингвист, исследователь абхазо-адыгских языков и истории абхазо-адыгских народов. Внук Баграта Васильевича Ливан Мика отмечает важность сохранения абхазского языка. Писатели наши, классики наши очень большую работу в 20 веке провели, фундаментальную. И, слава Богу, у нас есть большая литература, которая таких малочисленных народов мало у кого есть. Большое счастье, что у нас есть. И я думаю, нам нужно очень много пропагандировать абхазский язык, абхазскую культуру, ее развивать. Я думаю, что такое внимание со стороны общества и к произведениям, самое главное, очень важно. И я думаю, очень важно в разных форматах новых сегодня заниматься пропагандой этой литературы. И я думаю, тогда и молодежь будет хорошо воспринимать. Также в день рождения Баграта Шунгба в Национальной библиотеке состоялась презентация его дневников, написанных с 1967 по 1978 годы. В своих дневниках писатель подробно описывает события тех лет и с какими трудностями ему, как государственному деятелю, приходилось сталкиваться. Книга была издана еще в прошлом году при поддержке Фонда развития абхазского языка имени Баграта Шунгба. Однако презентацию из-за пандемии пришлось перенести. Сегодня, в день 104-летия Баграта
Баграта Васильевича Шунгба мы решили провести презентацию. И вместе с тем, сегодня же во второй части этой презентации мы говорим о необходимости, и у нас есть определенные договоренности, в том числе и с Министерством культуры, и с руководством Абхазии, что к 105-летию необходимо провести международный фестиваль абхазского языка имени Баграта Шингба, ежегодный международный фестиваль. И вот в этой связи сегодня в презентации в онлайн-формате, например, участвует Денис Киршалович Чачхалия. Мы также планируем, что этот фестиваль будет широко представлен, в том числе и в странах проживания абхазской диаспоры. Так что вот сегодня у нас презентация дневников и плюс очень обсуждение такой инициативы международного фестиваля абхазского языка имени Баграта Шингба. Народный поэт Абхазии Баграт Шунгба навсегда останется в памяти нашего народа как большой патриот своей страны. Алика Трапш, Михаил Братухин, Арина Агухава, Абхазское телевидение.